год особо приятно встречать с друзьями. Ёжик решил пойти к кролику Крошу, чтобы встретить его, так сказать, сообща. Ну и, конечно, он надеялся, что к ним обязательно кто-нибудь заглянет на огонек. Кто там? Это я, ёжик. Пришел встречать Новый год. Ты не мог бы немного подождать? Я сейчас не могу открыть дверь. Хорошо. О, ёжик, ты чего здесь стоишь? Крош просил подождать. По-моему, он занят чем-то очень важным. Чем это важным? Скоро Новый год! Крош, немедленно открывай. Я не могу. Если я открою дверь, то в нее может уйти старый год. А мне в старом году еще нужно успеть кое-что доделать. Ну ты хоть маленькую щелочку открой. Мы войдем и никого не выпустим. Хорошо, только быстро. Ну вот, я же говорил, что он улизнет. Не переживай, мы его задержим. Стой, стой! Минуточку. Дедушка, постойте. Здравствуйте, дети. Доделывай, мы его держим. Так, дети, быстро слезьте с меня. Ой, это Каркарыч? Ложная тревога. Мы думали, что вы старый год. Спасибо, что не старый пень. Не сиди на снегу. Значит, вы хотите задержать старый год? Угу. Кто ж так задерживает? Будем задерживать по инструкции. Нюша следит за дверью и окнами. Лосяш сторожит калитку. Ёжик патрулирует двор. А я, осуществляя художественное руководство, всех впускать, никого не выпускать. 12 месяцев подряд ушли за поворот. И вот за ними по пятам уходит старый год. Не спи, приятель, на посту, не стой, разинув рот. Смотри, по снежному листу уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Ах, какие молодцы! Поют песни на свежем воздухе. Ах, какая елочка! Сейчас мы ее украсим. Теперь можно встречать Новый год. Мы не можем встречать Новый год. Мы должны сторожить старый. Пусть сторожит кто-то другое, а мы будем справлять Новый год. И где мы найдем такого простачка? Мы его слепим из снега. Феноменально! Умер на деланных горах и три мешка хлопот. Но все равно уже с утра уходит старый год. А его мы невзначай обидели его. Проститься с нами позабыв, уже уходит старый год. Куда уходит старый год? Куда уходит старый год? Лава-дава-дава-дава, старый год. Успел? Пока нет. Вырасти на 10 сантиметров. Вырос всего на 5. В списке 102 недоделанных дела. Но их же можно доделать в новом году. А старый так и уйдет недоделанным. Слышите? Старый год уходит. Жаль, но нельзя уговорить хоть раз часы свой замедлить хоть.
невозможно повторить. От нас уже уходящий год. Где ты, самый счастливый, самый белый, самый новый, новый год? Здравствуй, самый счастливый, самый-самый, самый-самый. Здравствуй, новый год. С Новым годом! С новым счастьем! С новым списком!